Были женщины по плечо, были женщины по грудь, но по сердцу была одна. Просто по сердцу мне она. Просто по сердцу была она. Все идет ей, тоска в глазах, и пушиночка в волосах, и тяжелый капризный рот, и зубов обнаженный лед. Даже пальчиков нежных хруст, даже слишком невзрослый рост, даже 34-й год. Все идет ей, как все идет. Спасибо, Иланда. Рада видеть вас в моей программе. Спасибо за приглашение. Не просто так, дорогие зрители, мы начинаем наше интервью со стихотворения, потому как сегодня в программе «Лидер» чтец Иланда Джикарба. Мы прочитали стихотворение известного казахского поэта Сулейменова. Я рада, что вы знаете этого поэта. У него очень красивые стихи. Как вы их выбираете, автора? Произведение я всегда выбираю по моему сердцу. Зачастую это бывает так, я просто листаю социальные сети или источники, где можно найти красивые произведения, и произведение, которое тронуло меня с первых вот именно строчек, и неважно, кто автор этого произведения, я всегда откладываю это произведение для моего прочтения, иногда беру в свою программу, и произведение, безусловно, остается уже у меня в сердце. Сколько времени у вас уходит на изучение одного стихотворения, небольшого стихотворения? Небольшого произведения по времени, возможно, минут 15-20 уходит. Если же это произведение большое, то это немного больше ответственности, потому что большие произведения, перед автором, безусловная ответственность, нельзя менять какие-то слова, нужно произведение запоминать так, как оно написано, поэтому большие произведения зачастую изучаю в течение часа, может быть, 2. Большие произведения интересные для ваших подписчиков в Инстаграме? Безусловно, они интересны, потому что в больших произведениях расписана история. То есть это очень важно. Я люблю сюжетные произведения, люблю их читать, поэтому, да, это интересно. И моим слушателям тоже. И я ненавижу в людях ложь. Она у всех бывает разной. Весьма искусной или праздной, и неожиданной, как нож. Я ненавижу в людях ложь. Ту, что считают безобидной, ту, за которую мне стыдно. Хотя не я, ты мне лжешь. Я ненавижу в людях ложь. И очень я душой страдаю, когда ее с улыбкой дарят, так что сперва не разберешь. Я ненавижу в людях ложь. От лжи к предательству полшага. Когда-то все решала шпага, а нынче старый стиль негож. Я ненавижу в людях ложь. И не приемлю объяснений, ведь человек как дождь весенний, а как он чист, апрельский дождь. Чтение стихов может быть профессией? Очень интересный вопрос, который очень часто мне задают. Мне всегда говорят, вот, Иланда, ты выбрала чтение стихов, это хобби, а какая твоя профессия? Но люди не учитывают то, что чтец – это тот же артист, тот же человек сцены, который собирает большие залы. Есть люди, чтецы, известные, которые собирают даже большие залы, чем те же певцы. Но есть еще, вы знаете, хочу отметить, возможно, это будет слишком высокопарно и громко сказано, но именно в профессии чтеца есть еще такая негласная профессия. Это человек, который лечит человеческие души на самом деле. Когда это мне говорили,
я в это мало верила. Но когда я сама стала этой частью, зрителем, не именно выступающим, а зрителем на поэтическом вечере, я поняла, что какие-то душевные раны, они залечиваются, и ты совершенно другим человеком уходишь с этого вечера. Поэтому нужно учитывать, что поэт и чтец – это еще такой человек, который может, можно ли так сказать, не знаю, может являться неким таким психологом даже. Вы залечиваете чужие раны, как вы говорите, чужие души. А свои можете залечить своим же прочтением стихов. Вы знаете, я вам отвечу так, я люблю читать очень грустные произведения. Сахара сапсадгел. Югалазей. Закузей. Юпшауазей учадзей. Абасулых кузей. Анхацкайца зугурьома. Мшыннырчи годжабома. Сылашара сапсадгел. Абас улахзей кузей. Уахцара дубхаушума. Мадышака гнугума. Сылашара сапсадгел. Абас улахзей кузей. Вообще, я такой человек, который любит проживать свои эмоции. Если мне тяжело, и вообще путь к творчеству у меня начался с того, что в какой-то этап тяжелый в моей жизни я решила, что меня может спасти только поэзия. Так и получилось. Я проживаю свои вот эти эмоции тяжелые с помощью прочтения также тяжелых произведений. Поэтому да, я считаю, что на примере уже понятно, что я могу излечить свои же раны своими же произведениями. Вы не расскажете эту историю, ту, которую вы сейчас говорите, что у вас какая-то была личная, может быть, трагедия, через что вы пришли к этим стихам? Это, наверное, впервые я где-то об этом расскажу, но все-таки это сложно. Когда мне было 13 лет, у меня из жизни ушел, мне тяжело говорить, простите, у меня из жизни ушел близкий человек. У нас в абхазских семьях не принято своим детям показывать свою боль взрослым. И тогда, будучи ребенком, я поняла, что я тоже не имею права показывать свою боль своим близким людям. И единственным выходом, который тогда я для себя нашла, это, соответственно, писать стихи. В тот момент я начала писать, но писала очень грустные, тяжелые произведения, которые спустя какое-то определенное время я сожгла. Но в тот момент я начала и читать тоже. И я, вот как я сказала выше, вот эту боль, которую я испытывала, я проживала с произведениями. Мне становилось, безусловно, легче. Сначала это было увлечение. Как же это превратилось в профессию? Превратилось это в профессию после того, как в моей жизни появился Лаша Рамазович. Это мой концертный директор, человек, который отвечает за организацию моих мероприятий. Появился он очень неожиданно для меня тоже. Просто в какой-то момент я записала произведение, выложила в сеть, и мне на это произведение откликнулся Лаша Рамазович. В тот момент я не знала, кто этот человек, и просто принимала его комментарии, его критику, прислушивалась к его словам и исправляла какие-то свои ошибки, которые он замечал. Он вас увидел в интернете? Да, он увидел меня в социальной сети, но, как позже я узнала, ему показали меня его родственники. Он вырос, родился в Абхазии, сейчас он живет в Москве, но показали именно ему, показала ему меня его тетя. Он сказал, что он заинтересовался, ему понравилось мое прочтение, и он стал меня где-то поправлять, где-то начал комментировать мои произведения. И я ему прислушивалась. В дальнейшем он просто мне предложил стать моим директором, на что я согласилась. И как-то вот так мое хобби превратилось в мою профессию. Мы в эфире АГТРК, вновь программа «Лидер». Важный звонок. Отключите, пожалуйста, камеры. Не взять не могу, это звонит рекламодатель. Да, здравствуйте, я вас слушаю. Да, конечно, есть время. Вы хотите сделать рекламу на АГТРК?
Конечно, мы принимаем заказы. Главное, определитесь, что вам нужно. У нас много разных форматов. Да, я вас поняла. Без проблем. 2 камеры, статичная съемка, без графики, в жанре репортажа, в вечернем эфире, прайм-тайм. Хорошо, я все запомню, не переживайте. Да, я поняла вас. Да, я слышу вас, слышу. А вы передумали. Вам нужен киношный стиль, 2 камеры, 1 фотоаппарат на Ронине. Все-таки хотите графику. Уже не в жанре репортажа, а в блоке рекламы. Понятно, вы хотите рекламный видеоролик. Не только вечером, но еще и в дневном эфире? Да, хорошо, я все запомнила, я все запишу. Да, я слышу. Да, я слушаю вас. Конечно, я слышу все, что вы говорите. Нет, я не ошибусь. Да, я здесь, я слушаю вас. Опять передумали? Так вам не нужны камеры, фотоаппарат, вы хотите аэросъемку? Не днем, а вечером? И не только в городе, но и на озере Рица? Вы еще решили, что нужен дизайн графики. Оригинальная музыка. Хорошо, мы постараемся. Да, я слушаю вас. Давайте я угадаю, вы опять передумали. Ага, вы поговорили и решили, что вам нужна передвижная телевизионная станция ПТС. 4 статичные камеры, 2 фотоаппарата на Ронине, аэросъемка, полный комплект на монтаже. Вы точно не передумаете больше? Вы решили? Точно? Вы уверены? Нет, не уверены? Знаете что? Ничего. Просто я вам дам номер креативного отдела АГТРК. Встретитесь, поговорите и решите. 777 91 91 725 23 99. Креативный отдел АГТРК. Доверьте дело профессионалам и дело в шляпе. А я могу заниматься своим делом. Записывайте интервью. Еще в детстве, будучи подростком, вы поняли, что вам нравится творчество, вам нравится поэзия. Но и тем не менее, когда дело дошло до выбора профессии, вы поступили на экономический факультет, а не на филологический, например. Этому есть, безусловно, свое объяснение, но вопрос примет совершенно другой характер, если я вам скажу, что я должна была поступать на медицинский. Но в какой-то момент, когда произошла еще одна очень тяжелая история в моей семье, по врачебной ошибке произошла неисправимая ситуация, я в тот момент поняла, что я не смогу нести за собой такую ответственность, я, возможно, даже в какой-то степени испугалась. И буквально за полгода до вступительных экзаменов я абсолютно поменяла свое решение, я решила поступать совершенно уже на другой факультет. И, соответственно, в тот момент я еще не выбирала именно профессию чтеца, то есть я не рассматривала, это было в роли моего хобби, тем и оставалось. Соответственно, я выбирала что-то посерьезнее на тот момент для меня, поэтому, согласовав с родителями, мы решили, что все-таки будет экономический факультет. То есть вы хотели, я так понимаю, заработать деньги, чтобы помочь кому-то в семье? Безусловно, да. Вас не отпустило творчество? Вот так вот сложилась моя судьба. На самом деле я выросла на сцене, я танцевала 14 лет в хореографическом ансамбле, и у меня всегда была такая маленькая мечта связать свою жизнь со сценой. Но я понимала, что танцевать всегда в ансамбле – это невозможно. А как по-другому связать свою жизнь со сценой, я тоже не понимала. Но, видите, судьба сложилась так, что моя жизнь как раз-таки именно с ней, со сценой и связалась. Вот эта пластика танца, пластика тела, которой вы обучались в танце, она вам пригодилась сейчас? Конечно, безусловно, эта пластика, хореография в девочке рождает такую женственность, которая, безусловно, необходима. Что бы ни случилось в этой жизни, я храню в душе любовь и свет. Знаешь, в детстве я упала с вишни. Папа мне купил велосипед. Я расшибла в кровь свои колени,
мама подарила мне мольберт. Я упорно рисовала тени, но упрямо получался свет. А потом мне привезли котенка, черного до кончика хвоста. Вот так счастье было у ребенка заглянуть в наивные уста. Я росла, и кот мой рос со мною, но однажды в марте убежал. Надо ли говорить, что той весною я впервые обрела печаль? А тебе, мой друг, какое дело? Где начало всех моих начал? Ты хотел меня увидеть белой, но моей души не замечал. А теперь стоишь ты, отстранившись, смотришь, сколько шрамов у меня. Это в детстве я упала с вишни, а потом еще разок с коня. А потом... Но ты уже не слушал. Отпускаю. Так учила мать. Но прошу, не лезь в чужие души, если не готов их познавать. Как ваши родители относятся к тому, что ваше увлечение превращается в серьезную работу с хорошим доходом? Мои родители изначально, надо начать с того, что, конечно же, изначально для них это тоже было как хобби, ничего серьезного. Они меня поддерживали всегда, но серьезно к этому делу никогда не относились. Но когда они поняли, что это превращается в мою уже профессию и дело моей жизни, они относятся к этому положительно, они меня поддерживают, за что им огромное спасибо. Они не говорят, ну вот, диплом экономиста, столько лет училась, ну как так, это зря потраченное время? Нет, никто не говорит о зря потраченном времени, это, безусловно, плюс, то, что я получила высшее образование. Помимо высшего образования я получила колоссальное, невероятное количество эмоций, новых знакомств. Огромное спасибо экономическому факультету. Помимо обучения экономики, именно этой профессии, там еще нас развивали и творчески тоже. Мы снимали и фильмы, мы снимали и ролики разные. То есть за это хочу сказать огромное спасибо, потому что это тоже опыт какой-то. И моя мама никогда мне не говорила, вот ты имеешь диплом, пойди поработай и так далее. Она всегда оставляет выбор за мной, за что тоже огромное спасибо. Конечно, проскальзывали иногда такие моменты, не хочешь ли ты пойти работать по профессии, возможно, вот у тебя есть диплом экономиста, но они не смогли справиться с тем, что я творческий человек, и все-таки вот судьба сложилась иначе. Вы человек упрямый в достижении своих целей, можете настоять на своем или отстаивать свое? Да, я считаю, что я могу. Возможно, это будет неявно, я просто постепенно подвожу человеку к тому, что так должно быть. То есть я не люблю спорить, я вообще не конфликтный человек, и в каких-то вопросах, возможно, люблю отступать, нежели упрямствовать. Но если это дело моей жизни и действительно для меня важно, то со временем постепенно я человека к этому вопросу подведу, чтобы он посмотрел на этот вопрос с другой стороны. Есть мнение, что социальные сети подавляют культуру, духовность человека, что это некое легкомыслие, где можно заниматься самопиаром, ну, либо продавать что-то, или покупать что-то. А вот в вашем случае это оказалось серьезной платформой, где вы смогли проявить себя, показать эстетику, культуру. Очень интересный вопрос, Анна, если честно. У нас сейчас такой век технологий и век просто безграничных возможностей. Для кого-то социальная сеть – это просто показать свою внешность, свое лицо, а для кого-то социальные сети – это возможность показать свой талант, как в моем случае. Просто это настолько невероятно звучит. Сегодня, сидя здесь, я могу увидеть творчество человека, находящегося на другой части планеты. Это настолько огромная возможность, и это очень и очень хорошо. Я считаю, что благодаря социальным сетям вот эта вот духовность, возможно, она и
иссякает, но в другой половине она, наоборот, возрождается в человеке. Я считаю, что благодаря социальным сетям очень много талантливых людей вышли на свет. Раньше для того, чтобы человек стал популярным, известным, чтобы его заметили, возможно, нужно было иметь какие-то связи, нужно было родиться в какой-то определенной семье. А сейчас возможности таковы, что любой человек может продемонстрировать то, что он умеет. И это, безусловно, классно. В вашем случае Инстаграм – это благо? Да, в моем случае это благо, потому что через Инстаграм именно произошло вот это вот, точнее, начало моего поэтического пути. У вас 12 тысяч подписчиков. Для Абхазии это немало. Не так-то просто привлечь к своему контенту такое количество людей, когда речь идет о поэзии. Вот. Гораздо легче, как я говорила выше, если ты что-то продаешь, на тебя подписываются легко. Ну как так у вас получилось, что такое количество людей под вас подписались? Вы знаете, я считаю, что этот вопрос не ко мне, а к моим слушателям. Что они во мне нашли, это, конечно же, безусловно, для меня вопрос. Люди просто в какой-то момент, я просто начала заниматься своим любимым делом, тем, что было мне близко, то, что нравилось мне. И в какой-то момент просто люди начали добавляться абсолютно с разных стран, абсолютно разные люди. Безусловно, после поэтического вечера, большого поэтического вечера в Москве, аудитория именно абхазская у меня стала немного побольше, потому что люди, возможно, меня не слышали раньше, но после вот поэтического выступления в Москве это приняло такие масштабы, что очень многие люди увидели, услышали, стали подписываться. Но в вопросе о том, что они нашли в моих прочтениях, возможно, это нужно спросить именно их. В комментариях ведь пишут? Конечно, пишут. Многие люди, именно поэтому я и говорю, что чтец – это некий психолог, потому что зачастую люди пишут такие комментарии, что, вы знаете, вот после вашего прочтения мне стало легче. После вашего прочтения какие-то определенные негласные вопросы в моей душе решились. Я знаю пример, когда после прочтения стиха про папу девушка, которая годами не разговаривала с отцом, позвонила, помирилась с ним, что, безусловно, не может являться примером, что реально поэзия может вылечить, решить какие-то проблемы. Ваше последнее видео, если я не ошибаюсь, 46 тысяч просмотров. Это мотивация? Безусловно, с каждым разом просмотров становится все больше. Это значит, что я двигаюсь в правильном направлении. Безусловно, это не может не мотивировать, когда твое творчество видят, когда твое творчество ценят и, соответственно, продвигается твое творчество. И наверняка есть негативные комментарии. Как вы на них реагируете? Вы знаете, я начала читать очень давно. Это было в 2016 или 2017 году. Тогда я опубликовала в сеть первое мое произведение. Там совершенно иное прочтение, там совершенно другая я. Я тогда была ребенком, и в тот момент вот этот вот шквал негативных комментариев настолько меня сбил с пути, что я в себе замкнулась и перестала записывать прочтение вовсе. И вот мне понадобилось очень огромное количество времени, порядком нескольких 3-4 лет, для того, чтобы в себе это преодолеть, чтобы понять, что невозможно нравиться всем. Будут люди, которым твое творчество будет по сердцу. Поэтому тогда, если негативные комментарии влияли на меня настолько колоссально, сейчас я уже привыкла их воспринимать как должное. Я понимаю, что не все любят творчество, не всем можно понравиться. Поэтому сейчас я их воспринимаю, конечно же, немножечко легче. Есть те, которые комментируют не просто негативно, а пытаются покусать. Конечно, безусловно. Кто-то писал: вы используете редактор звука и поэтому копируете того-то, того-то. Вы знаете, они говорят про Анну Егоян. Аннушка – это тоже чтец, поэт, всемирно известный. Поэтому я в какой-то степени людей понимаю. Когда я начинала читать, люди начали меня с ней сравнивать. Они говорили, что мы настолько похожи, что это не мой голос, это голос Анны. Я просто использую в своих роликах. Для меня в тот момент я даже не знала, что такое возможно использовать чей-то голос. Понятное дело, что это неправда, это был мой голос, есть, соответственно, мой голос.
после, вот на поэтическом фестивале в Москве, так получилось, что мы в одной команде. То есть у нас Рамазович создал вот команду чтецов и поэтов. И мы с ней в одной команде. После того, как мы вышли на сцену, мы стали на одной сцене, мы читали с одной сцены. И мне пишет девушка, она говорит, я до последнего на самом деле, вот уже 2 года за вами слежу, до последнего я думала, что это не ваш голос, но на вечере я поняла, что он все-таки принадлежит вам. Я говорю, я безусловно рада, что наконец-то к вам пришло такое озарение. Одинаково больно, когда папа, брат или сын не вернутся домой. Одинаково страшно, когда нет от них новостей. Одинаковый ужас. Ребенок с перевязанной головой. Одинаково пусто, когда в дом не позвать гостей. Одинаково хочется жить обычным людям земли. Одинаково неприятен панический гул в ушах. Я неистово верю в то, что любовь победит огни, вне зависимости от того, на каких она звучит языках. Что важно для чтеца? Это внешность, выразительный взгляд, артистичность или все-таки само произведение? Что больше приносит успеха? Со вкусом подобранная музыка, монтаж, видеокамера? Это все играет колоссальную роль в совокупности. Без всего перечисленного невозможно продать какой-то вкусный продукт. Но на самом деле самое главное – это правильно подобранное произведение и правильно, не менее важно, правильно подобранное музыкальное сопровождение под произведение. А дальше уже все далее перечислено. Давайте вспомним, как вы сделали свое первое видео, как вы его загружали. Вы помните? Конечно, помню. Первое произведение – это было произведение, с которого, кстати, я открывала поэтический фестиваль. Это произведение Эдуарда Асадова. Я записывала очень долго, дублей было очень много, я очень сильно переживала. Монтировала я его также очень долго, записывала какими-то определенными частями. Потом одним днем все это смонтировала, подобрала подходящую по моему вкусу произведение и вылила в социальную сеть. Сейчас сколько времени у вас занимает одно видео? Потому как все-таки люди пока не привыкли думать, что Инстаграм – это такая трудоемкая работа, это что-то беззаботное, легкое. Можешь дома сидеть, пить чай, кофе пить и что-то там выложить быстренько. Или это все-таки очень тяжелый труд, и у вас много времени уходит на это? Ну, смотрите, как только поэзия стала уже занимать серьезное место в моей жизни, соответственно, и подход к записям произведения стал немножечко другим. Другой вопрос о том, после того, как я записываю произведение, я всегда его отправляю Лаше Рамазовичу на одобрение. То есть, возможно, он одобрит это произведение, а возможно, нет. То есть бывали такие случаи, что один стих я записывала на протяжении недели, и дублей было настолько много, что это очень тяжело. Люди на самом деле думают, что это легко, сел перед камерой, записал произведение. Никто не думает о том, сколько времени нужно для выбора этого произведения. Никто не думает, сколько времени нужно на выбор музыкального сопровождения. Никто не думает о том, насколько тяжело расставлять какие-то акценты в произведении. Это все делается самостоятельно, это все делается на протяжении большого количества времени. Поэтому это очень сложно. И вот еще момент того, что все отправляется на одобрение директору, тоже очень важно. То есть какое-то произведение он может одобрить сразу, а какое-то он может забраковать элементарно из-за того, что у меня неправильно лежат волосы. Настолько он детально подходит к выбору видео и к записи видео, что очень сложно на самом деле. Поэтому тяжело доказать это, объяснить человеку, который в этом не принимает никакого участия. Одно дело – это записать несколько дублей видео, выбрать то, что нравится, то, что стало удачным. Другое дело – выйти на публику, на сцену, где может быть 1000 зрителей. У вас и такой опыт был недавно. Как все сложилось, вы немножко рассказали, что вас нашел ваш директор, с кем вы сейчас сотрудничаете. Ваше выступление не просто выступление, вышел на публику и прочитал стих,
а театрализованное представление, в какой-то степени шоу. Там есть и музыкальное сопровождение, там есть и сценический свет. Насколько все это важно? Это для усиления эффекта, я понимаю. И как зрители это восприняли? Начнем с того, что зрители восприняли это очень тепло. Очень хочу отметить тот факт, что зритель был очень теплый в московском фестивале. Их аплодисменты просто не умолкали. Это очень важно для начинающего чтеца. Мне было очень важно понимать, что зрителю нравится то, что я делаю. Вы участвовали в фестивале Да, поэтический фестиваль. в Москве. Да. Вот. Что касается музыки, театрализованного шоу, я вам скажу так. Наши люди именно в Абхазии привыкли к тому, что и почему нету такой популяризации именно вот в стихах, это потому, что люди не привыкли это слышать в сопровождении с музыкой, в сопровождении с каким-то шоу. Они привыкли, что стих ты встал, зачитал сухо текст и ушел. То есть, когда людям говоришь, у меня поэтический вечер, люди не до конца понимают, каково это. И поэтому я всегда говорю, что человек, который еще не посещал поэтические вечера, не может судить, как это должно быть. Вот, поэтому, когда я говорю, что у меня там поэтический вечер, люди говорят, вот, читать стихи это не так сложно, это не так интересно, но после того, как они посещают поэтический вечер, у них кардинально меняется мнение. Потому что, еще раз повторюсь, музыка совместно со стихами творит нечто бесподобное. Это очень и очень в конечном результате получается очень вкусный продукт получается. Если провести такой поэтический вечер в Абхазии, как вы думаете, зритель придет? У нас будет большой поэтический вечер в Абхазии. Мне нравилась только ты, мой идеал и мое мерило. Во всех моих женщинах были твои черты, и это с ними меня мерило. Со мной будет Барас Кучба играть на инструменте. И вот там мы проверим, сможем ли мы собрать большую аудиторию, потому что мы взяли достаточно большой зал, это филармония. Конечно, для меня это слишком большой зал, как для начинающего чтеца, но объясню это тем, что именно в филармонии есть все для того, чтобы провести правильный поэтический вечер. Там есть и инструмент, там есть свет, там есть музыка. Вы будете выступать одна или еще кто-то будет читать стихи? Я буду выступать одна, но я хочу разбавить мое прочтение музыкально, то есть чтобы, соответственно, Барас Кучба поиграл на инструменте. И плюс к этому я хочу пригласить еще чтецов для того, чтобы совместно с ними прочитать несколько произведений. Сколько времени будет идти программа? Программа идет час-полтора. Как вы думаете, зрителю не будет скучно 1,5 часа? Я уверена, что ему не будет скучно, объясню почему. Потому что когда стих читают сухо, то есть когда стих без музыки, без какого-то шоу, да, возможно, человеку может надоесть. Но когда это настолько сочетается с музыкой, и прочтение, и театрализованное шоу, человека это отвлекает, и время протекает очень и очень быстро. Как и для чтеца, так и для зрителя. Проходит время очень быстро. Такое творчество должно оплачиваться? Вопрос спорный на самом деле, но да, человек собирает большой зал, соответственно, за это он должен получить какое-то вознаграждение. Другой вопрос по поводу билетов, продаваемости билетов именно вот в нашей республике. У нас, к сожалению, к огромному, я заметила, что люди не привыкли платить за искусство. Любое мероприятие, любой концерт, любого рода, у человека есть возможность прийти бесплатно, посмотреть. Если не нравится, встать, уйти. Я это не приветствую ни в коем случае. И когда в вопросе о проведении мероприятия 13-го я поставила вопрос о том, что это будет именно оплачиваемое, с продаваемостью билетов, и мне сказали, что, возможно, никто и не купит эти билеты, я ответила очень легко и просто. Даже если придут 15 человек, но эти 15 человек будут знать, что они хотят заплатить и получить. То есть люди, которые покупают билеты, они понимают, на что они идут.
Они идут туда целенаправленно получить какое-то успокоение, прослушать произведение. А люди, которые не привыкли за что-то платить, для них это как должное, просто сходить, посмотреть. Поэтому вот этот зритель немножечко отличается. Поэтому в вопросе о деньгах, даже если это слишком опошленно звучит, но я считаю, что искусство за искусство нужно платить. Я устал как черт. Я измотан. Я где только не был в мире. Но когда возвращался домой, я слышал запах ее в квартире. Прошло 10 лет. Я уехал. Женился в конце концов. Жена носит короткие платья, каблуки и ее лицо. Аԥсышәала ажәеинраалақәа шәымоуп, издыруеит, аха урҭ маҷуп. Избан измаҷу? Аԥсышәала ажәеинраалақәа иҭаҩны исымоу маҷуп, уи ҳәара аҭахума иашаны иазгәашәҭеит. Уи гхадууп, сара уи еилыскаауеит, аха аԥсышәала ажәеинраалақәа рыԥхьара аҭаԥхықәра ду ацуп. Убри азыҳәан макьана хәыҷык сшәоит, убри азыҳәан макьана иҭазыҩуа ажәеинраалақәа маҷуп. Аха алшара сымоуп, аԥсышәала сцәажәоит, аԥсуа бызшәа схатәы бызшәоуп, убри азыҳәан ҳаԥхьаҟа иаҳа ирацәаны ажәеинраалақәа ҭазыҩырц сгәы иҭоуп. Ҳәара аҭахума. Аҿар шәара ишәықәлацәоу аԥсуа поезиа аинтерес рымоума? Иаҳҳәап, иара Инстаграм иҭашәҵаргьы шәымбо иахәаԥшуа, заҟаҩы ахәаԥшуа, шәара шәықәлацәа ирымоума аинтерес? Ҳәарада, аинтерес рзаҵоуп, иазгәасҭар исҭаху, Аԥсны аҿар аҟазара ду рылоуп. Иҟоуп ирацәаҩны аԥсышәала ажәеинраалақәа зыҩуа. Ажәеинраала аҩра даараӡа иуадаҩуп. Аԥсышәала аҩра ари зынӡаск иуадаҩуп. Убри азыҳәан ахәшьара ду асҭоит, ҳәара аҭахума, аҿар арганахь ала иаҵоуп аинтерес апоезиа. Шәара шәхаҭа ижәдыруама аԥсышәала иҩуа аҿарацәа? Шәара дыжәдыруама? Ишԥасзымдыруа, дыҟоуп аӡӷаб аԥсышәала ажәеинраала сзазыҩыз, иҭазыҩхьеит уи ажәеинраала. Сара слыҳәаанӡа аԥсышәала ажәеинраала лыҩӡомызт. Сынлыҳәа иласҳәеит убас, ажәеинраала саԥхьар сҭахуп, аха сгәы ианаало, сгәы ианыԥшуа ажәеинраала сԥыхьамшәаӡазт. Иауазар ибаҩыр, лара лыҩашьа сгәаԥхоит азыҳәан, аиеи ландылҳәеит, сара иахьа амш иҭагӡаны исзыҩызар сбап ҳәа салҳәеит. Ауха ажәеинраала сзалышьҭит, убасҟак иԥшӡаны ишыртәаны жәеинраалак сымбаӡацыз, даараӡа исгәаԥхеит, егьҭазыҩит, убри азыҳәан зхала иҩуа апоетцәа рацәаҩны издыруа. Илыхьӡу, илыжәлои лара аӡӷабгьы дзыраҳгап. Илыхьӡуп Елина, илыжәлоуп Гулиа. Гулиа Елина. Зегь еилкаауп. Бара бысцәыӡит. Ҳамҩа уаҳа еиқәшәаӡом. Ҳарҭ наӡаӡа ҳахьеиԥырҵыз сгәы ишалоу изӡаӡом. Ба бансоузи сабҳәаз ажәа, иахьа уажәраанӡа сгәаҵа иҭоуп. Иуцәызгом аамҭа сара баша. Уҟаз, уаҳа ҳаибабом. Ас еиԥш иҟаз ажәа хьшәашәа исылалеит аҳәызбаҵа реиԥш. Ибҳәаз зегь ҟалашьа амам. Исзыԥшуп шьҭа даҽа ԥеиԥшк. Аамҭа ирласны ицоит. Схәыцра балоуп, есымша. Сыԥхыӡ балоуп, сгәаҵаԥҭоуп. Убри ауп са слахьынҵа. Вот завершительная часть нашей беседы, немножко о личном мы поговорим. Я так понимаю, что это ваше первое интервью, поэтому наша творческая команда приняла решение записывать это интервью в Гагре, в вашем родном городе, чтобы вам было еще и комфортно. Вам 22 года, вы родились и выросли в Гагре, вы самостоятельны, нашли любимое дело. Довольны ли своими успехами для своего возраста? Ой, вы знаете, в 22 года есть люди, которые добиваются совершенно других высот. Нету предела совершенства. У меня в целях очень много планов, которые еще осуществить. Довольна ли я собой? Да, довольна, потому что в 22 года я исполнила свою маленькую мечту, связала свою жизнь с
со сценой, но, как я и сказала, все самое главное еще впереди. Скажите, вот я где-то пролистала ваши стихотворения, я пролистала комментарии, я-то послушала вас внимательно, а пролистала комментарии и кое-где даже видела чуть ли не признание в любви. Был такой комментарий, если я не ошибаюсь: «Выходите за меня замуж и будете мне вечерами читать стихотворения». О семье думаете? Безусловно, невозможно не думать о семье. Каждая девушка мечтает о маленькой семье, об уютном доме. Но даже прежде чем связать свою жизнь с творчеством, создание семьи для меня очень важный шаг. А сейчас еще более тяжелее для меня, потому что творческий человек зачастую очень отсутствует дома, очень часто выезжает на гастроли. Поэтому не каждый человек может это принять. С этим я согласна, безусловно, потому что есть мужчины, которые напрямую говорят: вы знаете, мы бы не хотели себе девушку, которая постоянно на гастролях, в жены. То есть такой пример у меня тоже был. Правда, не со мной связан, но все-таки я это тоже понимаю, что человеку тяжело, когда супруга отсутствует дома, тем более в абхазской семье это настолько не принято. Но для меня огромный и важный факт для создания отношений и семьи – это чтобы человек, который стоит рядом со мной, понимал меня, поддерживал меня и поддерживал меня во всех начинаниях. И если мне комфортно и сцена – это мое творчество, это моя жизнь, человек должен это понимать. То есть прежде чем создать со мной семью, человек должен понимать, на что он идет, и должен это принимать и поддерживать меня в этом. Без этого, безусловно, ничего не получится. Ну, надеюсь, вы встретите такого человека, чтобы и не пострадало и ваше творчество, и в то же время была семья. Все-таки это очень важно для личного счастья. Я стремлюсь к тебе летчиком-испытателем в смертельной своей петле. Так становится обладателем самой сильной любви на земле. Прихожу к тебе раненым воином сотнями битв позади. Будто в храме стою намоленным возле теплой твоей груди. Приплываю к тебе бригантинами на уставших от бурь парусах. Прорываюсь от чувств плотинами цветом моря в твоих глазах. Не паду под ветрами дикими. Ты мой щит и моя броня. Ты рукою кого-то великого нарисован был для меня. И устав от любви и ярости, я приду в твой хмельной уют, находя до глубокой старости на коленях твоих приют. Какую цель все-таки вы видите для себя? Какой успех? Вы знаете, цель моя заключается в том, чтобы в Абхазии поэзию принимали настолько высоко, как ее принимают за границей. Это является моей целью. На данном этапе для нашего народа это не несет за собой ничего серьезного. Я хочу показать и доказать нашему народу, что поэзия – это очень важная часть искусства на самом деле. Вот это является моей на самом деле целью. Если появятся чтецы, другие чтецы, может быть, тогда и появятся поэты? Возможно. Вы знаете, я понимаю наших и чтецов, и наших поэтов. Они также боятся критики, как когда-то ее боялась я. И, возможно, если люди поймут, что на самом деле нет ничего невозможного, если наша молодежь это поймет на моем примере, это будет, вот для меня, это самая высшая будет награда на самом деле. Мы начинали наше интервью со стихотворения. Это было красиво. И если вы не против, я хотела бы предложить, чтобы завершили стихотворение. Хочу закончить сегодняшнюю нашу беседу произведением моего любимого автора, это Эдуард Асадов. Будь добрым, не злись, обладай терпением. Запомни, от светлых улыбок твоих зависит не только твое настроение, но 1000 раз настроение других.